Приветствую всех вас на канале Голос Анха. И сегодня в видео я расскажу о том, когда наступит Новый год по восточному календарю. Встреча Нового года – это событие, которое можно отмечать не один раз, и для этого нет необходимости перемещаться из одного часового пояса в другой. Празднование этого светлого и радостного события может быть организовано в восточном стиле, и подготовка к нему должна начинаться заранее. Восточный календарь, который также известен как китайский лунный календарь, значительно отличается от привычного нам григорианского. В отличие от того, как мы привыкли отмечать Новый год 1 января, Восточный Новый год начинается в один из дней между 21 января и 20 февраля. Этот период определяется временем второго новолуния после зимнего солнцестояния. Таким образом, каждый год дата праздника меняется, что добавляет особую атмосферу ожидания и загадочности. Я рекомендую заранее ознакомиться с датой этого важного события, чтобы должным образом почтить новый символ года и обеспечить его покровительство. Например, в 2026 году по восточному календарю начинается год Красного Огненного Коня. Празднование этого года стартует 17 февраля. Символ, представляющий этот год, обещает нам период насыщенных событий, стремительных изменений, творческой энергии и расширения горизонтов. Необходимо помнить, что каждый знак восточного гороскопа обладает своим уникальным характером, настроением и даже советами о том, на какие аспекты жизни следует обратить внимание в течение года. Восточный Новый год – это не просто праздник, это крупнейшее семейное и культурное событие, охватывающее множество традиций и обычаев. Продолжительность празднования составляет 2 недели, и каждая из них наполнена символами, ритуалами очищения и стремлением к благополучию. Рассмотрим основные традиции, которые сопровождают этот праздник. Очищение дома и избавление от старого. Подготовка к празднику начинается с генеральной уборки. В этот период принято избавляться от всего ненужного, выбрасывая старые вещи и предметы, чтобы не тащить за собой неудачи и негативные моменты прошедшего года. Это символическое очищение помогает создать пространство для новых начинаний и позитивных изменений. Украшение в красных тонах. Важной частью подготовки является украшение дома. Красный цвет считается символом удачи и благополучия, поэтому дома украшают красными фонарями, бумажными фигурками, свитками с пожеланиями счастья и богатства, изображениями мифических животных и иероглифами, символизирующими удачу. Эти украшения создают атмосферу праздника и приносят положительную энергетику. Встреча года в кругу семьи. Центральным элементом праздника является семейный ужин, который проходит накануне Нового года. За круглым столом собираются 3-4 поколения, что подчеркивает важность семейных уз и традиций. Это время, когда родственники могут поделиться своими планами, надеждами и мечтами, а также вспомнить о прошедших событиях. Подарки и конверты со счастьем. Одним из самых популярных подарков является хумбао – красный конвертик с деньгами, который дарят детям и молодежи. Этот жест символизирует процветание, благополучие и защиту от беды. Подарки в виде хумбао становятся не только знаком внимания, но и важным элементом, который помогает укрепить семейные связи и традиции. Петарды, фейерверки и львиные танцы. В восточной культуре считается, что шумные выступления, фейерверки и танцы льва отпугивают злых духов и привлекают счастье. Эти зрелищные мероприятия становятся настоящим украшением праздника, создавая атмосферу веселья и радости. Люди собираются на улицах, чтобы насладиться зрелищем, которое сопровождается громкими звуками и яркими огнями. Спешу напомнить, что я обновил свой бесплатный телеграм-канал, где теперь ежедневно появляются астропрогнозы, магические практики и медитации, а также много всего интересного и полезного. Рекомендую подписаться, если вы еще этого не сделали. Ссылка будет в описании. А на сегодня это все, и помните,
Восточный Новый год– это не только время празднования, но и возможность для каждого из нас задуматься о прошедшем, очистить свою жизнь от ненужного и настроиться на позитивные изменения в будущем. Каждая традиция наполнена глубоким смыслом и символикой, что делает этот праздник особенно значимым для тех, кто его отмечает.